Само значение праздника переоценить сложно, потому что это само явление, это культурный, целый культурный пласт жизни человечества, и он существует, как я сказал, уже многие столетия, и сейчас этот алфавит распространен на больших просторах земного шара, от, скажем, Тихого океана до, ну, до Бреста и, и, и даже дальше, до Белграда. В этом году дни славянской письменности совпали с 205-летием со дня рождения православного святителя Игнатия Брянчанинова. Его считают продолжателем просветительской миссии святых Кирилла и Мефодия. Памятники, которые они письменно оставили, Собственно говоря, они легли в основу всех трудов Игнатия Брянчанинова. И в конце он переработал все в наследие русских святых, все наследие практически древней Византии. Он, владея всеми европейскими языками, плюс древнегреческим латынью и так далее. Он читал все в оригинале, он это все переводил, он обобщал и писал свои книги. Он еще, плюс, плюс ко всем был гениальным писателем. В рамках празднования Дней славянской письменности в Украинском доме провели православные духовные чтения. В числе произведений прозвучали и наставления святого Игнатия Брянчанинова.